Здравствуйте, дорогие друзья! Мы снова с вами у камина. Я не могла не пригласить на нашу передачу очень творческого человека Александра Иванова. Вот я вам показываю его книгу «Орский поэт и прозаик», автор многочисленных повестей, рассказов, стихотворений и, конечно, песен. Его произведения вошли в состав 5 коллективных сборников. 2 его пьесы поставлены на сцене Орского драматического театра имени Пушкина. Отдельными изданиями вышли сборники рассказов «Встреча с юностью», «Единственное число любви», роман «Красные боги» и историческая трилогия «Время судьбы» и авантюрно-приключенческий роман «Орские тайны». Вот посмотрите, какой многогранный человек у нас в гостях, Александр Леонидович Иванов. А я держу его книгу «Мимо тещиного дома». Александр Леонидович, это как? Это вот еще одна грань, я всегда себя считал, что дружу с юмором, и поэтому вот этот сборник, он вместил в себя 3 повести, такие авантюрно-юмористические, наверное, скажем. Вот в том числе «Мимо тещиного дома». Но это же для мужчины, эта тема тещи, она всегда жива. Да, я прямо пример приведу недавно, анекдотический. Чуть было в баню не взорвала свою и выскочила оттуда так, что завещала детям: если это не были, это не шутка, если жива не останусь, хоронить меня не надо. Кремировать и пепел по усадьбе рассыпать. А зять в ответ: нет, тещенька, нет, маменька. Чуть какой ветерок, и вы снова в доме. Поэтому хоронить будем как положено. Шутка, но это любимая тема в анекдотах про тещу. Здесь тоже типа анекдотов или здесь просто рассказы? Нет, это повести, 3 повести. 3 повести о тещах. Первый раз вижу такую книгу замечательную. А где можно ее приобрести, «Мимо тещиного дома»? Только у автора, наверное. Только у автора. Тогда мы будем искать место вашего пребывания. Где вы находитесь? И в библиотеках города Орска еще все это есть, конечно. Да, в каких библиотеках? В Центральной библиотеке, в Старогородской библиотеке, в Юношеской библиотеке. Везде с библиотеками я дружу с тех самых пор, как появился в Орске, поэтому это мои друзья, а друзьям принято книжки дарить. Но основная библиотека, это, наверное, имени Горького, да? Или да, центральная. Центральная библиотека, да? И там можно прийти на вашу встречу, на вечер с вами, посмотреть программу, посмотреть когда, потому что я смотрю, у вас очень много творческих вечеров проходит. Да, уже 4 творческих вечера. И последний вечера. Прошлый год, 16 ноября, прошел в Центре творчества «Радость». А вы знаете, вот наши зрители «Играй гармонии» просто не знают об этом пласте культуры в нашем городе. А их ведь много пенсионеров, за 300 человек. Поэтому надо будет как-то показать вот эту вашу грань вашего творчества. То есть вы пишете стихи, пишете музыку? Я пишу стихи, пишу музыку. Я профессиональный член Союза писателей России с 2004 года. Я член Союза журналистов, тоже долгие годы, в общем-то, работал в журналистике. Вся моя профессиональная жизнь прошла в журналистике. А в городе Орске вы, в общем-то, да, я сюда приехал как журналист по приглашению в единственную тогда газету «Орский рабочий». Это в 1986 году. Я была там нештатным корреспондентом с 65-го года, пионеркой, писала творчески, и вот теперь снова встретилась с этим коллективом. Естественно, по появлению здесь как в качестве журналиста в Орске я сразу же познакомился с бардами, которых здесь тогда начинался как раз в 1987 году, был первый фестиваль авторской песни «Бабье лето». И вот с тех пор он уже фестиваль начинался. был, Еще тогда по Комсомольской линии. И первый фестиваль у нас прошел в ДК нефтехимиков. А после этого он в Лесную сказку перекочевал, многие годы был. И к сожалению, в прошлом году он почил в Бозе. Поэтому я хочу вас его украсть. «Бабье лето» только на нашей сцене. Простите, одни женщины в зале, так мало остается мужчин.
Поэтому так хотелось бы продолжить этот фестиваль. И думаю, вдруг у нас с вами это получится. Ну, давайте нам исполняйте. Что мы сейчас послушаем? Эта песня была написана когда-то в Каменске-Уральске на фестивале «Зеленая карета», куда я был приглашен в качестве председателя жюри. Все, и там вот родились песни припева. Припева этой песни. А потом она как-то домой приехала, развелась и написалась вот так. Называется «Осень 99», потому что это было в 99 году. Снова осень, снова листья, как положено. Снова штрих, как журавлиный клин в судьбе. И любовь моя опять на 2 помножена. Хоть все мысли возвращаются к тебе. Искры к небу, словно солнышки, уносятся. Греют наши души отблески костров. И гитары звуки прямо к сердцу просятся. И оно теплеет от хороших слов. Я давно не верю в обещания юности. Эта осень уж давно владеет мной. И сегодня в этой сумеречной лунности я мечтаю о надежности земной. Искры к небу, словно солнышки, уносятся. Греют наши души отблески костров. И гитары звуки прямо к сердцу просятся. И оно теплеет от хороших слов. Пусть друзья мои разбросаны по свету. Кто в забой ушел, кто в безвозвратный путь. Осень — это наша памятка о лете. Зрелость — это нашей молодости суть. Искры к небу, словно солнышки, уносятся. Греют наши души отблески костров. И гитары звуки прямо к сердцу просятся. И оно теплеет от хороших слов. И гитары звуки прямо к сердцу просятся. И оно теплеет от хороших слов. Александр Леонидович, а вот какими сегодня вот вы молодежными коллективами руководите? Ну, в настоящее время я уже почетный пенсионер, Так. хотя продолжаю учиться и заканчиваю в этом году колледж музыкальный, наш, о котором столько разговоров. И Да, который так году. всех покорил Вот. сердца людей. А Да, еще и у он вас бывает. какой-то молодежный коллектив, вот, который так успешно недавно показал уникальный концерт «Люди в восторге». Да, да, Рассказывали где-то при Это храме. При храме великомученика Пантелеймона я веду гитару. И помимо гитары мы создали... Наш Сергей Ходыкин. там, Да, он начинал. Да. Вот. Ну, сейчас он немножко отошел, но начинал он тоже. Это вокально-инструментальный ансамбль «Аккорд». Это 3 года мы его создали, выступали, ну и немножко профессионально росли. Пока не доросли до концерта в ДК «Нефтехимиков». Это вот у нас был такой проект «Музыка, кино и не только». То есть скучать в Орске абсолютно некогда. А теперь мы слушаем еще какое-то или стихотворение ваше. Я прочитаю. Давайте стихотворение. Самое интересное, что это стихотворение я когда-то написал еще в юности. Вот. Но в юности всегда хочется писать что-то очень значительное. Ну, И я написал его так вот в расчете, что когда-нибудь я повзрослею и буду читать его там. Вот. Ну и вот уже повзрослел. Так, ну теперь. давайте. Вот. Пришлось одну строчку тут
изменить. Ночь прошла у меня бессонной. Лишь в окно заглянул рассвет, прозвучал аккорд телефонный, словно по полу горсть монет. Показалось мне почему-то телефона особой трель. Слышу звонкий голос, но будто из-за 3-9 земель, словно из глубины колодца или с планеты какой другой. Утро доброе, как живется, как твои дела, дорогой? Что с былыми мечтами стало, вспоминаешь ли обо мне и кочуешь ли, как бывало, или прижился на целине? Дням грядущим, кланяясь в пояс, стал, наверное, совсем иной. Много ли у тебя поклонниц, или теперь уже ни одной? Это все за дерзость, считая, из-за столика зло встаю. Извините, кто вы такая, что-то я вас не узнаю. Жду ответа ее, волнуясь, а в ответ лишь несколько слов. Я твоя ушедшая юность. До свидания. Будь здоров. Так вот, ушедшая была уходящая юность, потому что тогда я еще, когда написал, я был еще юноша, можно сказать. Уже ушедшая юность, да? А со временем пришлось изменить строчку. Так, и из песен давайте нам что-нибудь. Не ходите по душе в сапогах, не давите каблуками мечты, и куда-то, торопясь в попыхах, вы не плюйте в душу, будто в кусты. Не хватайте грязной лапой ее, не дышите смрадом глотки своей, несмотря на положение свое. Очень хрупкая душа у людей. Не терзайте душу друга, предав, разлюбив жену, не мучайте, нет. Не губите в карты, все проиграв, не теряйте, выпив водки чуть свет. Пусть потемки вам чужая душа, пусть не видите вы света в своей. Не ломитесь в темноту всю круша, очень хрупкая душа у людей. Не тревожьте душу грустью своей, не томите ожиданием встреч, не студите до скончания дней. Душу грешную нам надо беречь, побалуйте душу дружбы теплом, пусть наполнит ее радость детей и уюта за семейным столом. Очень хрупкая душа у людей, путешествием ее удиви, под созвездия невиданных мест раскали ты душу жаром любви. Пусть возвысят ее смелость и честь, раздели ее на сотни кусков и на 1000 осколков разбей, и дари ромашковым лепестком. Очень хрупкая душа у людей, и дари ромашковым лепестком. Очень хрупкая душа у людей. Тонкие пишете стихи, нежные, душевные, философские. Поплакать под них хочется. Ну, а что вы хотите пожелать теперь нашим телезрителям? Мне хотелось бы пожелать добра, света каждый день. То есть, чтобы... Вот у меня есть такой девиз. Это, по-моему, американский актер Керри сказал, что не бывает плохой жизни, бывает плохой день, но не бывает плохой жизни. То есть, в каждый из дней бывают какие-то неудачи. Научитесь их оставлять позади и думать, что жизнь не такая все-таки плохая. То есть, за плохим днем придет другой, более позитивный. И вот на этот позитив нам надо равняться всем. Настраиваться.